как стать такой, как ты? Ну, кроме этой долбанутости, я про все остальное. Во-первых, больше нет таких, как я. Чтобы быть как я, нужно окончить медицинский, стать психиатром, поработать в психушке, влюбиться в пациента, потом вытащить его из психушки, стать преступницей, прыгнуть в чан с химикатами в имя любви, быть арестованной Бэтменом, попасть в тюрьму, выйти с бомбой в шее, спасти мир, вернуться в тюрьму, сбежать из нее и порвать с названным выше психом. И начать работать на себя. А во-вторых, 300 рублей за мыло с долбанным бананом – это долбанутость.